В 2025 году исполняется 190 лет создания с периода первого упоминания, официального упоминания о хуторе Михайловске, как о населенном пункте. Это произошло в 1835 году. Населенный пункт 120, 127 лет был хутор Михайловском, 63 года был городом Дружба, а сейчас ему вернули его родительское имя. І це правильно краєзнавець Віталій Сетенко говорить, що у ті роки землі, на яких сьогодні розташоване місто, придбала родина Терещенків. Відомі цукрозаводчики шукали місце для свого нового підприємства. Ймовірно, вони оцінили якість місцевої води. Многі сахарні заводи производили на оборудованні сахар, а производство дружбинського було на висоті. Це качество води раз. І второє на тот період, на тот період, треба було великий запас. топлива, а это дрова, дрова, что как раз населен... вокруг вот этого населенного маленького пункта было огромные массивы леса. Популярну версію про те, що місто було назване в честь Михайла Терещенка, Віталій Ситенко називає помилковою. Імовірно, Терещенки назвали населений пункт в честь свого небесного покровителя. Спочатку було вибачено, що хутор Михайловська в честь Михайла Терещенка. І це, кстати, оказалося шибочним суждень багатьох істориків, які писали про історії хутора Михайловська. Я вместе с Мишелем Терещенко э, сравнил даты возникновения хутора Михайловска и рождения Миши, э, Михаила Терещенко, то оказалось разница в 50 лет. То есть хутор Михайловск возник на 50 лет раньше, чем родился Михаил Иванович Терещенко. То, что Терещенки были очень набожными людьми, набожными людьми, и они, одно из их преклонений было Архангелу Михаилу. И не случайно в Глухове, где был Артемий Терещенко долгое время межским головою, есть улица Михаила, Михайловская улица, есть собор Архангела Михаила. И подтверждение, что здесь... Це назвалася теж в честь Миха... Архангела Михаила, а говорить о том, що в Журавке була церква Архангела Михаила. І от, похоже, вот эти фактори, слившись в один, и дали основание назвать називати местность хутор Михайловська. Цукровий завод Терещенків стрімко зростав, а навколо нього розвивалося поселення, де проживали працівники підприємства. Терещенки очень были склонны к новизне, к техническому перевооружению. И вот сюда завозилось оборудование с Германии, Франции. И сыграло о том, что хутор Михайловский завод добился высоких технологических успехов, то, что очень долгое время управляющим этого завода был немец Рур. И вот он добивался ну высокоточного э, отношения к технологии производства сахара. Другим фактором, что сприяв развитку места, краезнавец называет будивництво залезницей. Терещинки, Неплюев, в, э, когда обговаривался проект строительства железной дороги, они были заинтересованы в строительстве этой же дороги, то есть связи с внешним миром. Вот... Э, до строительства этой железной дороги сахарную продукцию Дружбинского завода или Хутор Михайловского завода вывозили на лошадях. А вот жители Чайковки, Юрасовки, Журавки, они многие имели своих лошадей. И вот даже сахар возили аж до станции Орша, чтобы она дальше уходила. Поэтому это было экономические заинтересованности в строительстве. И они дали большое количество денег почему со временем появилась станция Неплюев, в честь того, что Неплюев дал деньги, почему появилась станция Хутор Михайловский, это, так сказать, подтверждение, почему появилась станция Терещенко, это подтверждение вот возникновения вот этой железной дороги, спонсорства этих людей. За радянських часів хутір Михайлівський отримав статус міста. Для цього його об'єднали з сусідніми селами. Саме тоді прикордонному населеному пункту присвоїли назву Дружба, яка протрималась до 2024 року. Це було рішення прийнято в 1962 році. Це було е, зв'язана з такою датою, як сорокаліття образування СССР. І тому при рішення на рівні о, правительств, на рівні партійних органів. о том, чтобы ну, как-то прославлять дружбу и прочее. В это время появилось где-то по Украине 6 населенных пунктов дружба, плавленый сыр дружба, бензопила дружба. То есть это была такая ну, компанейщина, ну и попала и дружба под этот. Это дало не... толчок в развитии, потому что из поселенных Поселка э, приобрел город статус городского города. На то время 12 тысяч населения дали возможность объединить несколько населенных пунктов, в том числе и вот такое село, как Довжик присоединили и прочее. К сожалению, так сложилось, что Дружба всегда оказалась городом районного подчинения, а это ну, уменьшало возможности развития, этого, потому что приоритет отдавалось районному центру и так далее. То есть есть и толчок. Є і тормози Віталій Сетенко пригадує, що хутір Михайлівський відрізнявся від сотень інших містечок України. У радянські часи він розвивався за рахунок цукрорафінатного заводу та залізничників. Ви тільки можете представити, що в цьому маленькому населеному пункті було шість фонтанів унікальних працюючих фонтанів. Мені багато задають питання, а чому і як це произошло? А произошло это потому, что было вот такое негласное соревнование, потому что этот населенный пункт был как населенным пунктом работников рафинадников, так и железнодорожников. И между ними всегда и шла здоровая конкуренция. Вот если первые фонтаны на станции Хутор Михайловск, два красивезных фонтана с фигурами, появилось у железнодорожников, не прошло и немного времени, как таких же два фонтана уникальных, был построено рафинадниками э, Дружбинского рафинадного завода. И в конечном итоге, те добавили еще один фонтан, эти добавили э, один фонтан. И вот шесть у маленьком населенном... Пункте. За словами краезнавца, было насыщенным и культурным життям места. еще девятью рукотворными водоемами. Уникальным вековым парком, где были вековые дубы, вербы. Этот парк еще и до сих пор украшает дружбу, и там можно увидеть еще остатки этих величавых деревьев. Вы можете только представить, что в этом маленьком городе было четыре школы, было 7 библиотек. То есть это был читающий, читающий э, населенный пункт. Три. Э, Дома культури, кінотеатр. Кроме этого, думали про те, як зайняти людей. Около 40 предприятий, учреждений організацій было в цьому населенному пункте. Говорять, чи про сьогодення хутора Михайлівського Віталій Ситенко сумно зітхає, адже його рідне місто сьогодні стирають з лиця землі російські військові із приграничного, уютного. мирного городка «Дружба». Сейчас мы превратились в прифронтовой, наполовину разрушенный хутор Михайловск. И это печально. Но я уверен, что это временно.